Всем привет, друзья, с вами Дмитрий, и сегодня я буду показывать, как построить камин в Майнкрафте. Да, настоящий камин в Майнкрафте. Итак, давайте начнем. Итак, что нам для этого понадобится? Каменная плита, огниво, камень нижнего мира, кирпичные ступени и блок кирпича. Ну, давайте начнем. Вот так вот мы ломаем блок и ставим сюда вот. Потом мы делаем вот так вот. И ставим вот, наверное, вот здесь, вот так здесь. Потом делаем вот так вот. Ступеньки, затем мы все тут закрываем вот таким вот способом. Смотрите. Так, так. Вот такая вот типа постройка. И теперь смотрите, просто берем. Раз, два, три. Все. И теперь мы поджигаем наш камин. Вот, все, вот такая простенькая постройка. Быстро построить. Вот, выглядит довольно-таки неплохо. Вот, смотрите. Ну, на этом все. Если вам понравилось это видео, то, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. А с вами был Дмитрий. Всем удачи и всем пока.